Вітаю вас безперечно, літо це найкраща пора для сімейного відпочинку: море, гори, різноманітні курорти, врешті-решт, дача. Сьогодні ж ми вам розповімо про одну з альтернатив такого родинного релаксу. Як запевняє наша гостя, відпочинок може бути таким, коли душа співає, а тіло танцює, а діти радіють не атракціонам і морозиву, а живому спілкуванні. Отже, сьогодні у нас у гостях співорганізатор проєкту Родинна Колиска, психолог, психотерапевт, член української спілки психотерапевтів Людмила Білорус. Рада бачити вас, пані Людмило. Взаємно, Ірина, дуже рада. Приємно, що вже втретє на Черкащині збирається ось такий табір Родинна Колиска. Можливо, не всі телеглядачі про нього чули і знають, тому пропоную спочатку трошки розповісти, що це взагалі за проєкт. Це такий від сімейного відпочинку. которая проходит на природе, это палаточный городок, в который приезжают семьи со своими детьми или просто взрослые люди, которые хотят вот присоединиться к такому семейному окружению. И это 9 дней на природе проживание на берегу речки Рось, в сосновом бару очень красивое место, рядышком все в лекарственных травах. И мы готовим такое пространство, чтобы это было интересно и детям, и взрослым. И, безусловно, родители общаются со своими детьми в прямом таком общении, естественном. Но мы же готовим такую как развлекательную часть, так, я бы сказала, даже такую духовную часть, потому что у нас много практик, которые помогают человеку, наверное, стать ближе к себе. Ми про ті напрямки, які ви використовуєте в цьому таборі, ще поговоримо. А от скажіть, будь ласка, що вас як співорганізатора спонукало от створити таку зону відпочинку для родин? Угу. Хороший питання. Коли я ще обучалась в інституті позитивної психотерапії, і мой учитель Владимир Карікаш говорив, що людина розвивається на трьох уровнях. Что сначала мы что-то делаем для себя, да, развиваем себя, как-то помогаем себе, затем мы уже можем подняться на ступенечку выше и делать там, для своей семьи, там, для близких, да, для друзей отдавать. И, наверное, третий такой уже вид такого это уже как служение, это тогда, когда мы можем выходить уже за пределы себя, своей семьи и делать что-то больше. И вот я думаю, что наш проект — это как раз один из таких видов, когда не только я, но и все члены команды нашей, они пришли к тому, что они хотят делиться, делиться прекрасным, делиться своими наработками. Я как психолог, мои там коллеги-музыканты, а, реме, ри, ну, ремесла у нас еще есть. И вот мы делимся тем, что мы имеем. Конечно, обогащаемся взаимно, потому что каждый участник, который приезжает, это ну, тоже такой бриллиант. Мне кажется, что если бы не было резонанса, то, возможно, не проводили бы вы уже традиционно это такое таборование, значит, mm -hmm. оно уже популярным, есть на него да. попит. От чому все ж таки інтерес до такого відпочинку? У мене лічно? Ні, у людей. У людей, так? Да? А... думаю... здавалось здавалося б, ну... стільки різноманітних спокус да. і можливостей, так? Можете да. погодити зі мною. А да. людям хочеться от такого простого живого спілкування. Какую-то садиня биля вогныща, поспевать разом песни, пограться в какие-то игры и дорослым, и детям, усым спильную. Ну, вы знаете, мне очень нравятся слова Жана Ванье, такой философ и деятель. Он говорил, что наше сердце, такое, какое оно есть на самом деле, оно не нуждается ни в славе, ни в успехе, ни в каких-то почестях. А единственная его потребность — это единение сердцами других людей. Я думаю, что многие люди, которые приезжают к нам, они уже пришли к тому, что хочется вот чего-то настоящего, такого естественного, да. И к нам приезжают люди не только… Они ездят и в Таиланд отдыхать, и приезжают и к нам отдыхать. И очень многие говорят про то, что для них это ценнее вот то, что дети общаются друг с другом. Они э, учатся просто общаться, разговаривать, играть, они ссорятся, мирятся. это все вот как в жизни, знаете. И взрослые тоже э, чему-то обучаются и я думаю, что больше в каком-то таком природном общении и ну, благодаря тоже каким-то практикам оздоровительным, я думаю, что это тоже привлекает людей. Ви намагаєтесь якось всебічно підходити до цього відпочинку. Тобто, це і оздоровчі практики, які зміцнюють тіло, це какие якісь психологічні практики, це не тільки душевний релакс, а це і певне духовне зростання, так? Да, наша программа так и построена на трех уровнях. Мы ее так и назвали, что у нас одно направление — это здоровление тела. Начинается с йоги, Потом есть у нас еще славянские практики, там Тарас Шевченко занимается как раз со взрослыми именно по ну, суставная гимнастика, разные там виды. А затем в этом году мы добавляем, это будет такая гимнастика для родителей и детей вместе. Вот, в игровой форме, в танцевальной форме. Я думаю, что это будет так очень здорово, чтобы они повзаимодействовали через тело друг с другом. И плюс некоторые семинары отдельно проходят по здоровью, по питанию. У нас вегетарианское питание эти 9 дней. И наш повар эм, приветствует такую аюрведическую кухню, и он тоже делится, делится рецептами. Мы очень переживали, как наши там, мужчины будут без мяса, и абсолютно проходит это здорово, им нравится. Они говорят, мы даже не понимаем, что это за Очень разнообразно, вкусно. И плюс на костре, конечно, это свои. Следующее направление — это такое оздоровление души. Это и ремесла, которые мы предлагаем. И психологические практики. Они более естественные. Я не могу сказать, что это прям такие отдельные там, тренинги. Но мы даем через голос, через тело, такой вот, через такие естественные подходы. И пробуждение сердца это вечерние возле костра посиделки с песней. И моя коллега очень красиво поет колыбельные. Наши мамы уже стали петь колыбельные своим детям. И возле костра мы обязательно поем колыбельные и провожаем детей к палаткам. Вот знаете, можно сказать, что и такие, певно, этномотивы присутні в этой в цей программе, в этом проекте, mm -hmm. так? Это да. не випадково, мабуть? Mm -hmm. Все в нашем жизни, быть, не випадково, так. Действительно, мы так к этому пришли. И да, есть мы, проводим у нас и воспитатели есть, которые умеют проводить народные игры с детьми. И мы делаем такие праздники обязательно на открытии, на закрытии лагеря. Это хороводы и народные танцы. И это тоже проходит вместе и для родителей, и для детей, и по отдельности. То есть у нас есть даже женские отдельно хороводы, мужская такая практика, где мужчины могут тоже позаимодействовать друг с другом и как-то свою энергию направить. Да. Ну, Тобто є майстер-класи спільні, а є так, окремо, да, які да. передбачені для чоловіків, для жінок, да. які спрямовані знов-таки на розвиток чи виховання в одних мужності, да. в інших жіночності? Да, так? Yeah, yeah. так, так і є, так. Да. От, знаєте, для того, щоб наші глядачі змогли трошечки уявити, mm -hmm. яким є розпорядок дня, ну, можливо, такий уніфікований, можете от трошки розказати? Є у вас певні правила, у котрій. подъем, и как потом да. складывается весь день? Будь ласка. Да, конечно, есть такое расписание, на которое мы опираемся. И утро начинается по-разному. Для кого-то оно начинается и в 5 утра. Кто-то любит там встать, заняться йогой. Наша член нашей команды, она преподает йогу, и она где-то с 5 утра уже встает, и около 6 начинаются занятия. И кто хочет, он может присоединиться. Кто-то встает и растапливает, или как правильно это сказать, у нас есть такой самовар на дровах, <свят> вот. и делает себе там или кофе, или чай, или может травы заваривает, и готовит это и для всех тоже. Где-то около 7 часов начинается уже такая гимнастика для взрослых. Около 8 мы проводим уже и для взрослых, и для детей затем завтрак, и в 10 часов начинаются мастер-классы. Они проходят отдельно. Дети идут с воспитателями на 3 часа до часа дня, а взрослые остаются уже или с мастерами, или мы делаем такие, как круги общения. Также в этом году у нас планируется целый день, это будет такой э, мужской мастер-класс, это сплав по реке на катамаране и байдарках «Папы и сыновья». Да мы очень хотим как-то вот объединять э, семью и опираясь на знания как-то наших предков, которые мы тоже собираем где-то так по частичкам то, что к нам доходит, что в принципе ребенок с трех лет он становился, можно сказать, сын сыновья были уже больше с папой и мы вот хотим сделать такую в этом году практику, когда они будут по реке, с, конечно, с инструктором, туристом который будет уже этим процессом всем руководить. Вот. После обеда такое время отдыха, и в 4 часа начинается у нас второй вид мастер-классов. Часто это вместе родители и дети, бывает и отдельно, или наши мастера, допустим, Гончар, он занимается, дает детям эту практику, то есть они вместе с ним, а у взрослых какое-то другое уже занятие. И вечером уже мы собираемся возле костра обсуждаем какие как прошел у каждого день что он чувствовал, что для него было важно и делимся не только как-то хорошим да, но и тем какими-то трудностями которые могли возникать в течение дня потому что это есть природный отдых и там много разных особенностей и для многих кто приезжает первый раз первые дни конечно важно адаптироваться. То есть это жизнь в намете, угу. если это природа, это, возможно, какие-то комахи, комари. Да, есть. Отсутствие телевизора, телевизорах, то возможно, да. страждает, отсутствие каких-то зручностей, до которым звикли, так? Ну, такие минимальные зручности, конечно, у нас есть, и горячая вода, там и душ, потому что э, участники сами там себе делают, мы делаем такую печь и они ее растапливают, там стоит огромный казан с водой, где они нагревают ее, там душевые есть, и могут принять вечером душ, помыть детей. Немножко есть комары, но в два года, которые мы делали, то я бы сказала, что это было не так много их. И, в принципе, кто вот отдыхает на природе, знает, что это как-то страшно первый день. Mm -hmm. Затем вместе с кабарами... Отбывается адаптация. Адаптация, так? Да. А сколько вот часу за вашим спостережением и треба людине для того, чтобы адаптироваться взагалі до новых умов жизни? Дня два. Точно. Поэтому, кто хочет приехать к нам не на 9 дней, а на меньше, то мы говорим, чтобы это было хотя бы 5 дней. Чтобы они успели Не лише адаптуватися, да. але <свят> насолодитися <свят> цим відпочинком. <свят> так, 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 так. Я знаю, uh -huh. що чимало родин, які потрапили до вас uh -huh. першого разу у 2014-му, вони захотіли приїхати і 2015-го, і 2016-го. Причому головною такою рушійною силою, як не дивно, були діти. Це uh -huh. правда? Да, действительно, родители нам рассказывают, когда мы встречаемся, говорим, как вы планируете или в этом году к нам поехать, они говорят, да наш ребенок собирается уже полгода к вам, говорит, и достает там и круг, и палатку, и давайте, когда мы поедем на роды, они очень много для них впечатлений. И таких, которые они не могут ощутить вот в городе, понимаете? В жить. Да, даже если они едут с родителями куда-то на отдых, ну, можно, наверное, перечислить, что это. это это там море, да, бассейны. Я уже так беру отдых, который такой э, более, может быть, даже дорогой, да. кафе, там батут, э, горки, да. И в основном ребенок как бы этими ощущениями насыщается. А здесь есть много другого, чего они, ну вот, об этом. для них новым да. Да. и, и да. баженным путем да. для того, чтобы это снова повторить. А от що стосується мобільних телефонів, mm -hmm. знов таки телевізорів, я знаю у багатьох моїх знайомих діти звикли зустрічати ранок разом з мультфільмами. Mm -hmm. Вы намагаетесь, вообще, от на эти девять дней отгородиться от использования гаджетів і и да. зануриться в природу, стать ближе и до природы и до самой какой-то сущности, так? Да, так и есть. Я, знаете, когда провожу личную практику консультаций, я часто говорю родителям, что если вы не хотите, чтобы ваше место занял компьютер, то займите его вы. Да, поэтому когда едут на природу безусловно родители уже делают этот выбор потому что заряжать особо негде там компьютеры и даже если они там накачают этих мультиков но вы знаете там Думаю, нету потребы да, нет, нет потребности потому что у нас огромный, такой городок сделан, где натянуто много веревок, гамаков, разных. В этом году мы хотим домик на дереве для них сделать, да, вот, в котором можно там необычно забраться, спуститься. И в том году, вот удивительно, что я как психолог проводила такую аналогию. Когда мы делали первый год, то дети копали погреб. Им нравилось, что у нас есть погреб, свой там для овощей. И они такое делали. Ну и мы как-то так их поддерживали. Ну что-то, знаете, как дети любят какие-то укрытия делать. Но в том году они копали окопы. И вы знаете, это для нас вот было таким, ну такой правдой жизни, что они тоже проживают это и отреагируют там свои какие-то чувства, эмоции. Конечно, нам приходилось тоже проводить с ними какие-то беседы про то, что происходит, да, для того, чтобы как-то больше их, не разъ... чтобы они разъединялись на команды, на то, чтобы вот такая у них была даже борьба в чем-то для того, чтобы они, ну, конечно, все мир победил. Скажи, пожалуйста, um. те знания, той опыт, какие люди отримують ну, фактично, от mm -hmm. за тиждень такого проживания и mm -hmm. активной деятельности на природе. Цей досвид путем в реальном житте. Как вы уважаете? Безусловно. Участники делятся тем, что их семьи, во-первых, стали, можно так сказать, шире. Они начинают очень много общаться друг с другом. Мы даже как организаторы этого всего не знаем, насколько они вот сближаются. У них совместные уже какие-то и походы есть, и путешествия куда-то. И какие-то тоже мастер-классы друг для друга проводят. То есть это люди, еще и однодумцы да, изнахудят в да, час этого да. отпачинку, так? Да. Я думаю, что это очень важно, когда есть с кем разделить и не быть только в своей семье, да. Ви знаєте, я скористалась можливістю і відвідала ваш сайт. Там чимало дуже цікавих відгуків. На жаль, ми трошки обмежені часом, тому що відгуки є там такі досить об'ємні і увіршовані. Навіть да, формі да. ось лише один зачитаю. Родинна колиска це місце для щасливих людей. Це місце, де не потрібен годинник, де є можливість насолоджуватись життям в своєму темпі без суєти. Це можливість нарешті подарувати своїй родині саме найцінніше любов і час. Це такий відгук залишила Катерина Харченко. Да. Найнеочікуваніші, можливо, оцінки і відгуки від людей, от які побували в таборі родинна колиска. Ну, наверное я расскажу про одну семью в которую на лагерь приехала мама с сыном а папа не приехал и это был их первый опыт проживания в палатке эта семья достаточно обеспечена у них есть семейный бизнес и обычно мы после лагеря уже когда проходит пару месяцев мы делаем такую встречу когда встречаются участники, здесь уже в Черкасах обмениваются, как поменялась их жизнь, что там интересного у них происходит. И вот был интересный такой отзыв как раз от этого папы, который не был на нашем лагере, но его супруга с сыном была. И он рассказывал, как они поехали на море. Они поехали уже после лагеря на море, и он говорит, что я приезжаю в отель. И спрашиваю, есть ли там свободные номера возле моря. И, как он сказал, я достаю пачку денег, вот стою, такой представительный мужчина. И тут подходит моя жена сзади и говорит, а у вас есть где палатку поставить? Оказалось, что она положила и палатку, и все там снаряжение. И ее мечта была как раз отдыхать вот именно так природно. И все же они отдыхали в палатке. Да, и он говорит, что для, погоди, для него так? это был тоже таким новым опытом, что, ну, знаете, я думаю, что действительно есть свои моменты, когда можно минимальными какими-то потребностями обойтись, но зато получить массу удовлетворения других потребностей, что можно. И, и какие-то новые ощущения отрабатывать. Yeah. таки Переважна більшість людей настільки звикають до цивілізації, що нам здається, що ми вже якось без цього і не можемо жити, так? <гум> Але на третій день, <гум> як ви сказали, адаптація відбувається, і людина розуміє, що для щастя не так багато інколи і треба. <гум> Я вам скажу, що дітям складніше адаптуватися потом знову в городі. особенно маленьким детям они не хотят заходить в подъезд разуваться то есть ну мамы нам делятся про то что им Мабуть, очень могу и взуваться, так они... да. чего не вот говорит мы приехали гигаец. с лагеря он говорит я не пойду домой да то есть они совсем не хотят то есть у них есть такой протест что вот им хочется на природе вот как будто бы это они постоянно повторяют. А чего мы не можем так жить? Вот они когда уже под конец. А почему мы уезжаем? Давайте так все и будем жить. Я думаю, что, знаете, это, наверное, какая-то наша такая естественная, природная потребность, так как жили, возможно, наши предки. У каждого ну, у нас была своя родина маленькая, там эта земля, и где все было рядышком, и бабушки, и дедушки, все общались друг с другом и ходили в свой сад кушать там все фрукты, овощи. А вот скажи, пожалуйста, какого переважно віку uh -huh. дети дітки відпочивають в вашем таборе? Чи есть какие-то цензи? цензы? Можливо, расскажете про наймолодшого вашего відпочивальника? В прошлом году самому младшему было 10 месяцев. в этом году к нам едет семья, у них ребеночку 4 месяца. Да, такой грудной ребенок. Ну, по моему опыту я знаю, что это легче всего с этими детьми, потому что их потребности очень не такие естественные. Мама может их удовлетворить легко, покормить его, там помыть, полоснуть – это все естественно на природе. А так всех возрастов есть. Ну подростков у нас не сильно много, не очень так вот предел где-то 15 лет у нас было пару человек. Скажи, пожалуйста. Кто работает в вашей команде? Вот вы сегодня трошечки mm -hmm. уже рассказали. Вот какие есть у вас кистяк, какие из рук в ригу, готовится и табер? Mm -hmm. Кто да, эти люди? Расскажите про них, пожалуйста. Ну, одним из организаторов является вот Анна Комкина. Она тоже педагог и музыкальный педагог. И именно занимается с детьми музыкой именно для раннего возраста детей. У нее есть своя система, в которой она обучалась. И детки начинают с маленького возраста, там с трех-четырех лет, на разных таких элементарных там музыкальных инструментах уже наигрывать там звуки. Есть мелодии, да, и это так? через да музыка и движение, вот он, через такой у нее подход. И в этом году у нас тоже будет как раз очень много для детей музыкального такого подхода образования. Мы также хотим им дать еще рифму, вот чтобы они попробовали себя как поэты вот этим Анна занимается ну мужская такая часть нашего лагеря то конечно это такой большой вклад физический да соорганизатора вот Владимир Репа он можно сказать тоже Основатель этого лагеря и он очень много делает. Это все, ну, на нем, можно сказать, основная такая работа, все, чтобы и завести и э, все, всеми потребами. Да, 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 Есть Тарас Григорий Шевченко. У нас есть такой, может быть, вы знаете или приглашали его на студию. Он занимается оздоровлением и проводит тоже практики по здоровью, по взаимоотношениям. И тоже он каждый год к нам приезжает. Ну и еще воспитатели. В этом году мы еще подбираем, вот ищем тех людей, которым бы это тоже было близко, потому что это не так просто, когда... Знаете, бывает, что Психолог, даже педагог, он может заниматься, но он привык это делать в помещении. А для детей на природе, понимаете, вы их не удержите там, я не знаю, пальчиковыми какими-то играми там, или красками. Им важно, чтобы было такое живое общение и походы. Вот у нас будет еще болтурский педагог в этом году. Цього року табір стартує 16 липня. Так, так, так. якщо от хтось сьогодні побачить цю програму і раптом захоче, чи ще є можливість якось під'їхати, можливо, на кілька днів побути да. з вами. Так, да, звісно, ми завжди раді новим учасникам, і у нас так дуже часто буває, що навіть не регістрірувались, не дзвонили. Але Ну але вироді уже... усім да. і приймаєте всіх, да, так? Так, ми приймаємо. Да. Я вам дякую за цю розмову і хочу побажати, щоб цього року цей ваш проєкт не тільки вдався, а ще й вам приніс якісь нові відчуття, новий досвід, угу. який ви потім зможете використати на благо всіх людей. Спасибо. Ирина. Шановні телеглядачі, я нагадую, що сьогодні ми говорили про табір «Родина колиска, який Поблизу Канева стартує 16 липня. Тож, якщо вас зацікавила ця розмова, ви ще можете приєднатися до такого альтернативного родинного відпочинку. Будьте здорові і залишайтеся з нами. До зустрічі в ефірі.